Це наш тил. Люди, поєднані родинними стосунками, є потужною опорою та підтримкою один для одного чоловік для дружини, так само дружина для чоловіка, а батьки для підростаючих дітей. Так має бути. Але не завжди буває. І неповні сім'ї, що стали такими через батьківські розлучення, на жаль, наразі не рідкість. Статистика свідчить, що, зокрема, у Донецькій області протягом останніх років на кожні 100 укладених шлюбів припадає 60-70 розлучень. Але ж чи легше стане дитині розлучених батьків, якщо сказати їй, що таких, як вона, багато? Навряд чи тоді що сказати? І як чоловіку та жінці, які не знайшли можливості зберегти сім'ю, спромогтися побудувати принаймні конструктивні відносини на благо дітей і своє особисте? Поговоримо про це в сьогоднішній програмі. Вітаю! Розумієш, так сталося, що ми з мамою більше не будемо жити разом. Класична фраза, яку дитина чує від батьків, які вирішили розлучитися. Часто вона лунає як грім серед ясного неба. І не тільки для маленьких дітей. Папа. Ой, З нами залишишся? останніш сило. Я не останусь. Но я скоро приеду и привезу тебе подарок. Это хорошо. Жалко, что мы не можем быть вместе. Как раньше. Попрощайся с папой, ему домой пора. Пока, папа. Приходи завтра. Пока, Андреа. Не болей. Mm? Батьківське розлучення є драмою навіть для дорослих сина або доньки. Воно сприймається саме як втрата того тилу, про який ми щойно сказали. Тилу, який здавався непорушним. Коли ти беседуєш з мужчиною, якому 40 років, який говорить Я не мої родителі прожили в місті 50 лет, що їм стукнуло розводитися. Тобто, у мужчині у жінки 30 40 років, Может быть огромная психологическая травма на фоне того, что раскалывается семья. И казалось бы, не детский возраст, да. И психика, ну, как бы достаточно уже должна быть устойчива. Поэтому боль от расставания родителей, она в каждом возрасте имеет свои последствия. Единственное, что, конечно, чем менее сформирована психика, тем меньше у нее шансов в дальнейшем не повторить судьбу. А, поэтому если развод происходит, когда ребенку год, два, три, а, это самая глубинная травматизация. Четыре, пять, шесть, семь, м -м, тоже в принципе, то есть все, что мы возьмем до подросткового возраста, это вообще, как правило, травма, которая влияет на формирование структуры личности, а все, что в более зрелом возрасте, А не також болезні для ребенка. но більше шансів справиться. до юридичного припинення свого існування кожна окрема сім'я підходить по різному. В одному випадку розлучення може стати категоричною та миттєвою реакцією на якусь неприйнятну дію, наприклад, подружню зраду. В іншому випадку до свого розриву чоловіки жінка можуть йти місяцями і навіть роками. Причому тут також можуть бути варіанти від поступового охолодження до бурних з'ясувань стосунків. Часто на очах у дитины. Часто бывает, что прежде чем семья решилась на развод, там есть 3-4-5 лет жутких скандалов, или загулов отца, или какого-то ненормативного поведения матери. Да? И поэтому а, вот этим вот словом «развод» да, под словом «развод» я буду подразумевать не только сам факт, пришли в суд, расторгли отношения, а я буду подразумевать весь тот период неблагополучия, которое закончилось в результате уже юридическим разрывом. А вот это вот разводное состояние, оно может длиться годами, и 10, и 15 лет, есть такие семьи. И естественно, что чем дольше семья задержалась вот в этом состоянии травматичном, тем хуже последствия для ребенка. Часто переважно від представників старшого покоління доводиться чути аргументи на користь збереження сім'ї за будь-якої ціни. Навіть у тому разі, якщо кохання і навіть взаєморозуміння між батьками давно немає. Кожен з них живе своїм власним життям, хоча й під одним дахом. Аргументи наступні: варто жити разом заради дитини. При страсті а родина залишиться. Дитина повинна виховуватися у повній сім'ї, нарешті у наші часи не розлучалися. Звичайно ж, ці доводи будуються на благих спонуканнях, і, зокрема, те, що повноцінне виховання дитина отримує дійсно у повній сім'ї, підтвердять вам будь-який психолог і педагог. Але ж у той же час усі ми знаємо, що не можна жодну ситуацію розглядати безапеляційно, тому що в медалі, як відомо, дві сторони, а крім того, завжди існують нюанси. Тим більше у такі делікатні та багатогранні темі, як родинні стосунки. Здесь, к сожалению, присутствует тот факт, что своего ребенка обмануть мы ни в коем разе не можем. Не можем по одной простой причине. Он все чувствует, все понимает, все видит, все знает. У папы есть другая тетя. Так или иначе, это все равно не ускользнет от внимания ребенка. Какой-то телефонный разговор, какие-то смс, какое-то поведение отца, когда он там не приходит вовремя. У матери есть близкий сердцу человек. Так или иначе, подспудно ребенок об этом знает, понимает и слушает. Более того, если семья долгие годы таким образом живет, то, извините, мы живем в обществе, и там, где не скажут родители, обязательно найдется доброжелатель на улице, в школе, еще где-то, который скажет, там, я видел твою маму там с кем-то или папу и так далее. А ребенок тем временем растет, и для него возникает такая ситуация, что врать это норма, скрывать ситуацию это норма, и в результате родители не обижайтесь. Если в 13-14 у ребенка появится компания там, наркоманов да, или каких-то, ну, скажем так, субкультур молодежных, да, не очень э, благополучных, но об этом никто даже не будет догадываться, то, что у ребенка будет такая же двойная жизнь, как и у его родителей. А, и здесь давайте ну, будем искренними в отношении того, а, что движет такими благородными родителями? На поверхности стоит мотив не травмировать ребенка. А на самом деле, как правило, это собственный эгоизм неущемленный. Да? Вот, то есть страх показать себя плохим, да, по большому -то счету. И это ну, на самом деле больше психологическая защита для родителей, нежели для их детей. И там, ну, скажем так, родители это делают больше для себя, на самом деле, чем для ребенка. Якщо так, уже покопатися і розібратися толком. У жодному разі ми не стверджуємо, що за складних стосунків подружжю слід подавати на розлучення. Якщо, хоч без одного боку існує бажання зберігти сім'ю, її обов'язково треба намагатися зберігти. Мова йде лише про те, що обман власної дитини, мабуть, є ще страшнішим за розлучення. Гірка правда ось те, чого в такому випадку навряд чи варто уникати. Однак донести цю правду батьки мають якомога обережніше. Что они могут сделать для ребенка, это прежде всего объяснить, что он не является причиной. Потому что очень много страхов и переживаний связано с тем, что может быть я что-то сделал не так. Первое, что им нужно донести, любимый мой, ты не при чем. Или любимая моя девочка, ты не при чем. И по крайней мере попытаться ребенку донести здравую версию событий. Очень хорошо, если рядом оказывается для, для ребенка ресурсный человек, это человек, который его поддержит. Или более-менее здравая бабушка, с той или с другой стороны. Тетя, дядя, может быть, крестные родители, на которых ребенок сможет опереться. Потому что без покровительства его старшего, да, то есть вот человека, который возьмет ребенка под крыло, а пройти разводную ситуацию для ребенка ну, в более-менее здоровом варианте практически невозможно. Если родители чувствуют, что вот у них сносят крышу, и они не в силах дать ребенку эмоциональное покровительство, то есть некую форму защищенности хотя бы какой-то, то у них должно хотя бы хватить здравости перепоручить ребенка человеку эмоционально стабильному, который в эту ситуацию не включен. Если я чувствую, что меня зашкаливает и не могу справиться с эмоциями, я прошу бабушку, да, которая тоже, опять же, главный показатель. Она не является участником событий, она не, актив, ну, не клянет активно невестку там или зятя, да, а это здравая бабушка. Если мы понимаем, что с этой стороны подключаем крестных родителей для того, чтобы они и существуют, чтобы страховать ребенка на протяжении всей его жизни. Нет крестных родителей, которые были бы адекватны, подключаем а, священника духовного наставника семьи, да, то есть подключаем психолога, психотерапевта, то есть кого угодно. А, но это должен быть человек эмоционально стабильный, который даст ребенку вот это вот ощущение безопасности, защищенности и кому ребенок сможет принести свои горести. Давать универсальные поради до того, как колишнім чоловіку та дружині ростатися друзями, мы не можем и не будем. Вже неодноразово говорилося, що кожна сімейна драма не схожа на інші, так само як і її учасники відрізняються між собою характером, темпераментом та рівнем особистої культури, але ж приклади конструктивних відносин після розлучення існують, і вони не поодинокі. У мене є достатньо благополучні приміри, коли мама, папа розходились, устраювали свою жизнь з тими людьми, вони аніскріні полюбили. И ребенок благополучно был в отношениях и с одной семьей, и с другой. если родители найдут в себе силы следующую семью построить благополучно, но не получилось у них, да, мы нашли в себе силы с другими людьми, то у ребенка будет двойной бонус, если родители это все правильно поставят. Как побудовать такие отношения за наявности взаимного желания, дорослые человек и женщина разберутся. А мы здесь свого боку наведемо приклады того, как не треба поводитись, якщо вы не хочете в першу чергу завдать шкоды властной дитині. понимаете самое страшное насилие, которое могут совершить родители над ребенком, это сливать на ребенка собственные эмоции. То есть это самое главное предупреждение, которое мне хотелось бы дать родителям. Что бы ни происходило? Не имеете морального права делать ребенка участником ваших эмоциональных перепадов. Что это значит? Предположим, даже если мама и папа в разводе, да? приезжает ребенок к папе, упаси Господи, вот этот вот отцовский гнев, который сливается на, роди... на ребенка, что ты ведешь себя как своя мама, да? или когда ребенок попадает под горячую руку. Ну, это, знаете, это на самом деле очень унизительно для мужчины, вот это состояние крайнего гнева. Ребенок не при чем. Старший не имеет права по отношению к младшему. Вот таких эмоциональных выплесков, иначе тогда ты не старший, иначе тогда сдай руль управления. И вот получается, что если мама и папа просто руководят своими эмоциями в присутствии ребенка, находятся в ровном спокойном состоянии, все, никаких проблем, никаких вопросов у ребенка в дальнейшем не возникнет. Послушай, не приходи к нам больше. Ты кого наказываешь? Меня или Леву? Ты был плохой муж. Дело для тебя было важнее семьи. Ты отвратительный отец, потому что для тебя удовольствие важнее, чем спокойствие сына. Ну, не знаю, возможно, любовник ты хороший. Тогда не стоило заводить семью. Таня! Уходи. Что ты скажешь, Леви? То, что ему не повезло с отцом. А кто выбрал ему отца? Ну, значит, с матерью ему тоже не повезло. Она в молодости была крайне неразборчива в связях. Тань, что с тобой? Конструктивизм выхода из ситуации заключается в том, что, первое, родители перестают обвинять друг друга. И каждый находит в себе силы признать, что эту стену они строили сами. 50 на 50. И, упаси Господи, при ребенке высказывать э, все как бы их негодования и упреки по этому поводу. Каждый взял на себя ответственность, и каждый готов эту ответственность снести. Второе. Это они э, не сливают своих эмоциональных переживаний на ребенка. Третье. Они э, должны проявить достаточную трезвость для того, чтобы у ребенка не было соблазна манипулировать мама, папа по отдельности, я скажу маме, что я у папы, я скажу папе, что я у мамы. То есть, когда речь идет о совместном воспитании ребенка, очень важно определить главного. И если этот ребенок мальчик, то по умолчанию воспитание должен быть главным отец. То есть даже в разводе матери нужно будет согласиться с тем, что беспрекословное уважение к отцовской позиции. Если этот ребенок девочка, то нужно, ну скажем так, примириться с тем, что главенствующую роль воспитания будет занимать мать. И она как женщина покажет ребенку, а, как себя ведет женщина, да, а, насколько выдержана, насколько мудра. То есть по большому счету вот это вот акцент на доминантном родителе грамотно расп...